длительная, просьба следующая. Поскольку ну, все меня прекрасно знают, кто не знает, уже познакомился, я не имею отношения к политическому процессу. Но поскольку я здесь был депутатом двух созывов, у меня большая просьба, чтобы все, что здесь происходит, оно касалось исключительно молодежной политики. Почему? Потому что а, Следствием политического процесса бывают те неприятные события, свидетелями которого вы были, что молодежный мэр уходит в отставку, пишет срочно куда-то. В общем-то это неправильно и более того, на заре того, той ситуации, когда э, ряд ваших коллег в прошлом были втянуты в этот процесс, я просто был знаком лично с теми людьми, кто это в свое время организовал. Я был резко против, вам объяснял, что это плохо закончится для тех, вытягиваете для вас, ну собственно, это прав. прав Жизнь расставила, ну, точки на ныне. Поэтому большая просьба, то есть, чтобы вы здесь реализовали, прежде всего, молодежную политику и все, что связано именно с этим. Потому что проблем на самом деле очень много. Это большой шмат работы и, как показывает практика, обычно молодежи вспоминает период выборов. Что-то им обещают, рассказывают, собирают там красивые тусовки, кто-то где-то на сцене, там слава Украине крикнет, кто-то где-то там, сидя с губернатором, что-то расскажет, понимаете. И получается, вот такой переходящий вымпел, политический процесс, он идет постоянно. Давайте сделаем воздух у молодежного света. Не верь, да. не бойся, не проси. То есть ситуация следующая мы понимали, на самом деле проблемы они постоянно накапливаются, более того, по социологии, по пониманию в том же, тех же западных стран, да, в, том же, в той же Европе всегда студент является наиболее, наименее защищенной частью населения, чтобы вы понимали. То есть даже не люди пенсионного возраста, которые у нас обычно все там плачут, кричат, тут надо защищать. Реально, на сегодня студенты, выпускники вузов первые пару лет, это люди, которые наименее социально защищены, потому что они не имеют, а, доступа к каким-то социальным благам, поскольку они а, вроде как молодые, б, а, учитывая всю социально-экономическую ситуацию, все непросто. То есть это один из пластов работы, которые хотелось бы, чтобы вы подняли, рассказали, озвучили, потому что на самом деле это очень большая проблема, серьезнейшая проблема. А второй момент, я не знаю, как вы здесь разделите комиссии, направления, но моя личная просьба была бы следующая, учитывая ситуацию, которая происходит на востоке страны, чтобы, ну, это личное дело каждого, но чтобы те люди, которые здесь есть, люди, которые принимают участие активное в волонтерском движении, опять-таки, не политики чтобы вы как-то уделили пристальное внимание этому направлению, потому что постоянно общаемся. Реально есть ребята вашего возраста, которые в окопах, я созваниваюсь, постоянные, им очень там тяжело, понять, потому что то, что показывает телевизор, это не отражает реально части тех реальных событий, которые происходят. Потому что, ну, когда люди выходят на связь, я слышу эту ситуацию, там, где кто стрелял, как стрелял, это очень, это очень плохо, это лучшие ребята, многие из них добровольно пошли. Это пассионарии, которые должны вернуться, вернуться живыми, здоровыми и строить нашу страну. И безусловно, хотелось бы, чтобы вы остались не, не вне этого процесса, потому что это очень важно. В контексте того, что это ужасные вещи, и они им действительно требуется поддержка, иногда даже не сколько материальная потому что на этом многие стали делать бизнес и паразитировать. А сколько морально? Это тоже очень важный аспект, потому что им действительно нужна просто частая человеческая поддержка, потому что им очень тяжело в ситуации, когда действительно военные боевые действия. Там сейчас Луганские, маленькие, сегодня просто был происходят, происходит, опять танки поехали, ну не будем а о грустном. И последнее, что хотелось бы отметить, здесь есть представители студенчества, которые ну в общем-то на них будет основной делаться упор, потому что как показывает практика и в общем-то мой личный опыт я надеюсь он в данном случае здесь будет уже более позитивный опыт опыт сообщественной организации даже он правый сектор супер, то есть с учетом вы должны понимать, что у вас студенчество это также тот класс работы который сегодня но находятся они в простой ситуации в связи с напрягающимися реформами высшего образования, как преподаватель говорит, все очень непросто. А в связи с демографией, это просто многие об этом молчат, это тоже очень важный факт, который нужно учитывать, и а, в связи с, со всеми этими факторами а, структура образования, она будет меняться. Не только образование, но и как такового студенческого самоуправления. А, к сожалению, на сегодняшний день Нету отдельного закона о студенческом самоуправлении, как он должен был бы быть. Есть некоторые статьи в законе про высшее образование. Не более того, хотелось бы, чтобы вы также уделили этому внимание, потому что в принципе есть возможность даже попробовать это на законодательном уровне, эту инициативу реализовать. Это также очень важный момент, потому что все-таки отдельный закон про студенческое самоуправление, это очень важно для нас, потому что студенты себя все вот, события в стране не всегда себя проявляли очень активно. Они всегда принимали активное участие в общественной жизни страны. И, в общем-то, это та прослойка элиты будущей, которая формируется. И вы, как следствие, здесь тоже собраны это как потенциальная элита общества, которой, к сожалению, у нас не хватало. Ее всегда вымывали. Все историческое в идее Украины, и это вымывалась, неважно важно куда, но она вымывалась. Ее определяет сознание. Да. И как бы этот процесс он продолжается, к сожалению, многие уезжают за границу, но опять-таки любую вопрос. Вы должны понимать, что у вас есть эти возможности. Со своей стороны вы можете ко мне обратиться, у нас есть опыт. Мы вот таким законопроект по отзыву народного депутата его вынесли на голосование. Если мы правильно все будем делать, есть механизм, есть понимание вплоть то, того, что мы можем выносить законопроекты и делать так, чтобы, скажем так, приложить максимальное усилие, чтобы их принять. Поэтому это тоже очень большой задел, который хотелось бы, чтобы вы не упускали своего виду. Ну и всегда обращайтесь, я вас перед общением готов к сотрудничеству, чтобы реализовать те важные направления, которые я озвучил, и в силу, так сказать, своей занятости и мы можем уйти время все-таки расписать какой-то планы, пошаговый алгоритм действий. Спасибо.